Кремел давно последний бой, Только памяти о плод живой. Наш музей по-прежнему связной между этим миром и войной, между миром, где кипят дела, и войной, что в прошлое ушла. Снежнянский музей боевой славы это визитная карточка города снежной, это связь поколений, эпох и времен. Это вечная память о бессмертных подвигах и храм истории. В его стенах собирают и хранят осколки памяти, которые в музейных залах становятся настоящим духовным сокровищем. На сегодняшний день в фондах музея собрано более 13 тысяч экспонатов. Ежегодно музей посещает более 20 тысяч человек. Это жители города Снежное и Донецкой области представители других областей и регионов и гости из других стран. Сотрудники музея ведут работу по сохранению бесценной памяти прошлого для потомков и патриотическому воспитанию молодого поколения. Экскурсии, встречи у музейных витрин, уроки мужества, линейки памяти, лекции и фильмы. Тот, кто посетил наш музей, не уйдет отсюда равнодушным в его сердце навсегда останется память о героях и подвигах, о мужестве и славе. Сотрудники музея ведут огромную научно-исследовательскую работу по изучению родного края, а их вклад в патриотическое воспитание поколений бесценен. Сегодня нашему музею 45 лет. За это время музей сам стал частью истории и славы нашего города.